I told you when we started camp that after 7 days you will, when you go back, you will carry much Osho blessings and energy. И я в начале кемпа, я вам говорил, что когда вы будете уезжать, вы увезете с собой очень много любви, энергии и благословения Ошо. This you will feel when you reach home. You are in the Buddha field, so you can't feel the difference. But when you will reach home, you will feel the difference. И вы это почувствуете только когда уедете. Потому что когда вы здесь, вы еще в процессе, вы не замечаете этого. Но вы почувствуете эту разницу, когда вы вернетесь домой. This time camp was little different than previous camp. И этот кемп был немного иной, чем все остальные. We were meditating for about 11 to 12 hours every day. И каждый день мы медитировали по 11-12 часов. Also silent sitting. И также мы сидели в тишине очень долго. So you have changed. You will feel when you will go back, your friends will feel that you have changed. И вы изменились. И когда вы вернетесь домой, ваши друзья почувствуют, как вы изменились. To maintain this level, I request you to continue your meditation at your home. И для того, чтобы поддерживать этот уровень энергии, я прошу вас продолжать регулярно медитировать дома. 23 hours is enough for profession and family. 23 часа в день достаточно для профессии, для семьи. 1 hour we all have to save for ourselves. А один хотя бы час в день мы должны оставить для самих себя. Because at the time of death, only your meditation will go together with you. Потому что когда придет смерть, с вами вы можете забрать с собой только медитацию. Whatever you are earning in meditation will illuminate your life in this life also and after life also. И все, что вы получаете в медитации, будет расцвечивать вот эту жизнь и также поможет вам в следующей. We have to live happily, joyfully, non-seriously. И мы должны жить счастливо, радостно и несерьезно. That is our master message, that take life as a celebration, enjoy things. И это послание нашего мастера, что мы должны жить жизнь празднуя, проживать жизнь празднуя. You will feel him several ways. You keep his pictures everywhere in your home and look at into his eyes. You will feel him very nearby. И вы можете поддерживать с ним контакт, вы можете поставить у себя дома его изображение, и вы будете чувствовать его очень близко. If you meditate on his picture, that's also a very good meditation. Если вы будете медитировать на его изображение, это тоже прекрасная медитация. You sit in front of his picture, take a big picture with front-looking eyes. И если вы хотите медитировать с ним, то возьмите фотографию, когда он смотрит прямо на вас. And look into his eyes for a few minutes. И просто смотрите ему в глаза несколько минут. You will have, if you do it for 3 weeks, you will start having different experience. И если вы будете так делать в течение 3 недель, то вы получите совершенно новый опыт. The picture will start showing alive. И это изображение будет становиться для вас живым. You can try for 3 weeks at your home. Вы можете попробовать у себя дома 3 недели. My sincere request, my friend, that reschedule your life and all save 1 hour for yourself. И моя искренняя просьба к вам, что освободите в своей жизни 1 час для медитации. But active meditation will improve your health. Активная медитация также улучшит ваше здоровье. Many diseases you can overcome by regular active meditation like Kundalini or Dynamic. И множество болезней можно предотвратить, просто практикуя каждый день активную медитацию, кундалини и динамику. Your regular meditation will change your energy, and your energy will become very creative. И регулярная медитация изменит вашу энергию, и ваша энергия станет очень креативной. It will help you in your profession also. Она поможет вам также в вашей профессии. So I request you
that you can miss anything in life because we can't do everything in life. И я прошу вас, вот в этой жизни мы не можем сделать все. But one thing we must not miss is our spiritual growth, our meditation. Но единственное, что мы не должны упустить, это наш духовный рост, наша собственная медитация. If you are regular in your meditation, all other things will be added upon you slowly. И если вы будете регулярны в своей медитации, то все остальное придет. I will wait for you to welcome you in Himalayan Buddha field Tapovan. И я жду вас, я буду рад приветствовать вас в нашей гималайской коммуне Оши-Тапавани. There are also very beautiful communes. 6 communes are under Tapovan banner. И у нас также несколько других коммун, и под вот знаменем Тапаван у нас 6 других коммун. Pokhara is a very picturesque valley called Switzerland of Asia. И Похара, это городок у подножия Гималаев, мы называем его азиатской Швейцарией. We have commune called Chetwan, У нас Upwal in Pokhara. в Похаре у нас коммуна Паван называется. There is another very powerful place in Nepal, Lumbini, where Buddha was born. И есть еще одно очень мощное место в Непале, это Лумбини, место, где родился Будда. Whole area is a Buddha field. И там это вся область, это поле Будды. And we have a very powerful commune, Chetwan in Pokhara. У нас там очень мощная коммуна Джетбан. So according to your convenience, you can visit these places. И поэтому, когда вам удобно, вы можете посетить эти места. You will feel Bhagavan very strongly present there. И там вы почувствуете очень сильное присутствие Бхагавана. In our commune in Tapovan, nobody misses Bhagavan. We feel as if he is with us, dancing with us, celebrating with us. И в нашей коммуне мы никогда не упускаем Бхагавана. Все время ощущение, что он с нами, что он танцует с нами, радуется с нами. So I request you to have your own first-hand experience. И поэтому я приглашаю вас приехать и получить как бы опыт из первых рук.